Представляем вашему вниманию компания Onika, возможности программ которой поражают своей масштабностью. Onika – это международная финансовая компания, которая занимается торговлей на финансовом рынке Форекс и добычей криптовалюты с помощью майнинг-фермы с интеграцией нетворк-маркетинг в сферу своего бизнеса. Компания Onika располагает огромными техническими возможностями в различных инновационных сферах, которые позволяют объединить большое количество партнеров, желающих реализовать лучшие предложения и идеи компании. В планы компании входит создание огромной сети партнеров по всему миру, продвигая проекты и его предложенные идеи. Вместе с компанией вы можете добиться многого в разных сферах деятельности. Для этого вам необходимо зарегистрироваться на платформе, ознакомиться с маркетингом и планами компании и с помощью активных лидеров и единомышленников начать строить собственный бизнес, а компания Onika поможет вам это сделать. Компания Onika – это международное сообщество трейдеров, которое с 2010 года успешно ведет торговую деятельность на финансовом рынке Форекс. Для увеличения доходности при наименьших затратах компания объединила, казалось бы, совершенно несовместимые алгоритмы, создав уникальные программы, которые дают возможность получать высокий и стабильный доход каждому инвестору. Сотрудники компании на основе анализа и мониторинга разного рода деятельности в сфере заработка в интернете нашли уникальную возможность для обеспечения надежного и долговременного дохода. В течение длительного времени велась деятельность, на основе которой и были разработаны программы, включающие в себя уникальные виды заработка. Компания Onika дает возможность с небольшой суммы средств иметь достаточно существенный доход от работы матричной программы. Во всех программах предусмотрены отчисления на автоматические переходы и создание дублирующих аккаунтов во все программы компании. Предусмотрена трехуровневая реферальная программа. Первый уровень 50%, второй уровень 30% и третий уровень 20%. Точные математические расчеты распределения денежных средств позволяют значительно ускорить движение маркетинговых построений, что соответственно увеличивает и ускоряет ваши доходы. Во всех программах предусмотрена функция покупки места в свою личную матрицу или структуру, и это огромный положительный момент для активности в работе матричных программ. Часть аккаунтов дублеров, предназначенных для сокращения мест, переходящих в последующие циклы. И этот момент заметно сократит расширение матрицы и ускорит продвижение партнеров по программам. Один из интересных моментов – это продвижение матричных программ за счет средств от участия в торгах. Ежемесячно будет отчисляться определенный процент на покупку мест в программах по специальному алгоритму для ускорения циклов закрытия и выплат дохода. Именно поэтому в программы курортная и автомобильная покупка мест доступна будет инвесторам, имеющим акции, средства от которых будут в работе на Форексе. Предусмотрены приятные сюрпризы бонусов от компании для поощрения активных инвесторов. Также разрабатывается программа по майнингу криптовалюты, закупается и устанавливается оборудование. Майнинг-ферма даст всем инвесторам стабильный, надежный и эффективный вид заработка. Информация о ферме скоро появится на сайте. Представляем вам высокодоходные программы компании Onika. Программа «Стартовый капитал». Это 7-местная матричная площадка с двухуровневым бинарным построением, состоящая из 8 матриц. Вход составляет $20. С помощью автоматического создания дублеров, переходов и реинвестов, а также взаимосвязи алгоритмов между всеми программами, движение и получение прибыли не зависит от количества собственных рефералов. Начисление реферальных является лишь дополнительной частью доходов. У каждого партнера в каждой матрице при закрытии будет определенное количество покупки дублеров, часть из которых будут идти в вашу матрицу и в матрицу ваших личников, а другая часть пойдет в общую глобальную матрицу для обеспечения переливов и эффективности закрытия матриц партнеров. Все дублеры вам будут приносить дополнительный доход. Те дублеры, которые идут именно в вашу структуру, всегда будут следовать за вашей структурой и помогать закрываться как вам, так и вашим личникам. Компания предусмотрела механизм обрезания юбок в матрицах за счет того, что 50% дублеров будут становиться именно треугольником и отдавать при закрытии отчисления по структуре, будут удаляться из матрицы навсегда. Следующая программа «Акционер». Это покупка акций для участия в торгах на рынке Форекс. Вход составляет от $50. Первоначальная покупка акций идет с дроблением суммы, то есть покупка на каждую сумму 4 акций. Это первый этап инвестиционной программы.
По результатам торгов выплачивается доход по каждой акции 10% в месяц. Процент выплачивается со стоимостью акции. Дополнительный 1% от дохода по акции идет на бонусную программу. В дальнейшем все акции с дроблением будут выкупаться компанией у партнеров, и продажа таких акций более осуществляться не будет. Доступна будет покупка только 2 акций каждому инвестору номиналом в 500 и в 1000 долларов. Это акции невозвратные, их компания не выкупает у инвесторов. Преимущество данной акции в том, что данная акция будет получать еженедельный доход от торгов на Форекс постоянно. Выплачиваться будет только процент дохода. Данных акций будет продано только ограниченное количество. С каждых торгов будет выделяться сумма для покупки мест в матричной программе, тем самым ускоряя закрытие матриц для получения дохода. Программа бонусная – это получение бонусов от покупки акций. Каждая акция получает место в бонусной матрице по времени ее покупки. 1% от дохода по каждой акции распределяется по данной матрице. Программа курортная – это 3-местные и 7-местные матричные площадки с 2-уровневым бинарным построением. Вход составляет 100 долларов. Программа автомобильная – это 3-местные матричные площадки с бинарным построением. Вход составляет 500 долларов. Программа майнинг – это добыча криптовалюты с помощью майнинг-фермы от компании. Компания будет проводить конференции по всем видам программ. Приглашаем всех желающих строить свой бизнес вместе с компанией Оника. Уверенность в себе – это основа всех крупных успехов и достижений.